Здравствуйте, уважаемые телезрители. На Я Крым тема дня. В студии с вами ведущая Лариса Волошна. И сегодня мы поговорим о героях. На сайте интернет-представительства президента Украины зарегистрирована электронная петиция о присвоении звания Героя Украины крымчанину Владимиру Балуху. Напомню, что Владимира Балуха российские власти преследуют за публичную поддержку Украины. За четыре дня после публикации подписи по данной петиции поставило немного более 200 человек. А для того, чтобы ее рассмотрел президент, необходимо собрать около 25 тысяч подписей меньше, чем за три месяца. Инициатором данной акции стала крымская журналистка Анна Андреевская. По ее словам... Поддерживать Украину сегодня в Крыму. Говорить слава Украине в Киеве. И в Крыму это совершенно разные вещи. В поддержку Владимира Балуха появилась годовщина его преследования в Крыму. Ровно год Владимир Балуха отдел в Симферопольском СИЗО. И на данный момент не очень много людей подписались, то есть это около 200. Конечно, честно говоря, для меня удивительно, что так медленно собираются подписи, но я просто надеюсь, что, возможно, не все еще знают об этом и не все знают об истории Балуха. Напомню, что 8 декабря 2016 года сотрудники ФСБ заявили, что нашли на чердаке дома Владимира Балуха 90 патронов и несколько тротиловых шашек. Оккупационный суд приговорил украинского активиста к трем годам и семи месяцам колонии общего режима, а также к штрафу в размере 10 тысяч рублей. Позже тюремный срок был заменен на домашний арест, но дело против Балуха не прекращено. 1 декабря Владимир Балух вышел из следственного изолятора. Однако эксперты Крымской правозащитной группы считают, что существует большая вероятность того, что Балуха снова отправят в СИЗО. Защитники Владимира Балуха, а также правозащитники утверждают, что он стал жертвой репрессий за свою проукраинскую позицию. А именно из-за того, что разместил на своем доме флаг Украины, а также табличку с названием «Улица Небесной Сотни». Об этом более детально мы поговорим с нашим гостем, крымским журналистом, ведущим Крым Реали Сергеем Макрушиным. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте. Ну вот, кратко о Балухе. Мы Говорим о том, что люди, которые остались в Крыму, когда они публично выражают свою позицию проукраинскую, это герои, безусловно. При этом мы видим, какая странно незначительная поддержка подписей под этой петицией. Я хочу просто понять, чем это обусловлено. Но, я не верю, что украинцам все равно на тех крымчан, которые публично защищают Украину в Крыму. Тогда почему так мало подписей? Мы сначала тоже не могли понять, потому что я, как крымский журналист, работаю на нескольких платформах, и зрители вашего телеканала могут меня увидеть в качестве ведущего еще на проекте Громатики Крым. И мы поднимаем эту тему, мы говорим о Владимире Балухе. И когда мы увидели первые результаты сбора подписей под этой петицией, действительно, мы в некоем замешательстве оказались. Но потом мы все-таки вспомнили о том, что возможно, да, возможно, это как раз-таки следствие слабого информирования общества о том, что действительно происходит в Крыму, о тех сильных личностях, которые есть на Крымском полуострове, и которым ну, мы хотя бы вот так мы их должны поддержать и их отблагодарить за то, что они делают. Потому что это очень важно для тех, кто находится в самом Крыму. Я год прожил в оккупации, пытался работать на полуподпольном таком положении, писать материалы из Крыма. И это очень важно, когда ты вот просто даже видишь моральную поддержку, что то, что ты делаешь, то, за что ты борешься, это кому-то нужно еще здесь. Это очень у меня может. есть тут, смотрите, у меня еще один такой вопрос, потому что мы ведь знаем, что в Крыму люди тем или иным способом демонстрируют свою украинскость. Мы видим фотографии о том, как какие-то лотки с товаром, где желтое полотенце лежит рядом с голубым. Мы знаем, что дети носят желтые и голубые браслетики. То есть есть определенное, крымчане уже выработали этот полуподпольный, как вы выразились, способ узнавать друг друга. Балух, чем он отличается от них тех, почему его случай уникален, почему именно его столь жестоко наказали? Он делал это публично, и он не шел на компромиссы. Ему несколько раз, много раз ему делали намеки, что флаг лучше бы убрать. На него открывались уголовные дела, возбуждались. После первого даже обыска он не снял украинский флаг. То есть это история человека, который идет против этой системы, оставаясь тем, кем он был. Владимир Балов всегда был патриотом Украины, он себя всегда идентифицировал как украинец. И он не изменился. Когда началась оккупация Крыма, он не изменился. В этом его очень большое мужество. Его очень большое мужество в том, что он делал это открыто. В Крыму много людей живут с флагами Украины у себя в домах, внутри. Балух делал это показывал. А он, он, да, он, он, он делал это публично. Он выражал свою гражданскую позицию. У меня еще, смотрите, это еще один такой вопрос о героях. Мы собрались все-таки поговорить о героях. Вы уже сказали о том, что много людей э, живут с флагами Украины дома. Это правда, но есть люди которые были, имели звание героев. Э, эти люди фактически, то есть они имеют это звание. Об этом недавно писал э, Бахтан Кипиани, известный украинский журналист. Он описывал четырех, э, мне кажется, четырех героев Украины, которые находятся в Крыму и которые, в принципе, не просто поменяли гражданство, а которые публично поддержали э, аннексию. А, а, Я так понимаю, что один из них даже стихи написал на Воросе. Вот знаете, мы говорим о том, что Балуху надо э, присудить, э, все-таки присвоить это звание героя Украины. Но вот он рядом будет с кем? С э, э, я там не, я не помню, кто у нас там да? Баталин, который сейчас работает Багров, на там, оборонку там. оккупантов. Uh -huh. Николай Багров, который умер, но до смерти, да, он откровенно поддерживал, причем он, он поддерживал давно, да, вот эти все пророссийские э, движения в Крыму, и, несмотря на это, ему дали свое время э, героя Украины. Это действительно. Большая проблема. эта проблема у нас очень э, давно существует, когда вот это звание Героя Украины просто раздавалось. Ну, последний пример это при Викторе Януковиче, да, когда тот же э, Александр Баталин получил э, звание Героя Украины. То есть э, были решения, которые обесценивают действительно это звание, вот э, эту высокую награду. Это должна быть высочайшая, наверное, награда. И тогда странно стране. балух рядом с ними с одним званием. Но здесь история может быть совершенно другой, потому что в данном случае, если удастся обратить внимание, если людям действительно не безразличны те украинцы, которые борются за свою украинскую идентичность, которые не согласны с оккупацией Крыма и заявляют об этом публично, я думаю, что если люди обратят на это внимание, увидят эту проблему и захотят поддержать, Таких, как Владимир Балух, ведь э, э, и подпишут эту петицию. Это будет движение снизу. Это значит, народ видит своего героя и предлагает президенту: подпиши: дай указ, дай, дай ему это звание. А здесь э, еще такая ситуация. Когда я открываю этот сайт да, с этой петицией, я вижу фамилии подписантов. Я знаю каждого второго человека, который подписался под этой петицией. И мне очень, это очень такой сильный момент, когда под этой петицией подписывается, например, Игорь Мовенко. Он тоже живет в Крыму. На нем уголовное преследование за то, что у него на велосипеде была наклейка символика Азова. Да, его избил, по его там... с тех пор преследуют и судят там уже по другим каким-то навешали на него какое-то еще уголовное дело, повесили. Да, до этого его очень сильно избил бывший Беркутовец как раз-таки за эту наклейку. И вот этот человек, который находится в очень уязвимом положении в Крыму, он становится вот в солидарность с теми, кто просит для Владимира Балуха героя Украины. И, и здесь уже тем, кто находится на материковой части Украины, ну, должно быть, наверное, немножечко не по себе от того факта, что вот эти люди находят себе смелость это делать, а мы здесь как-то не обращаем на это внимания. Я, я тоже один из подписантов этой петиции, безусловно. Смотрите, во-первых, то, что я заметила. Там, там много петиций. Помните, была абсолютно глупая петиция отправить Юлю Тимошенко послом куда-то там в Папуа Новую Гвинею. Там были тысячи подписей, просто тысячи. И мне любопытный момент. Я уже сказала о том, что я не верю, что украинцам все равно на то, что происходит в Крыму. Мы ведь с вами видим, какой отклик идет на каждое проявление украинской позиции в Крыму. То есть люди здесь в принципе приветствуют это. Более того, государство каждый этот случай доносит на международной площадке фактически. Акцентируя внимание на том, что не было никакой бескровной аннексии, что это не воля народа Крыма, что люди находятся в оккупации. То есть, в принципе, я не верю, что украинцам все равно. Тогда почему? Почему так мало людей поддерживают? То есть, вот этот момент, я хочу понять, это инертность общества или это мы с вами, как журналисты, не дорабатываем? Я думаю, что мы сейчас как раз таки делаем все. Вот даже в этот момент мы с вами делаем все для того, чтобы, ну, например, вот эта конкретная петиция набрала голоса. Я, вот, как просто как журналист из Крыма, который переехал из оккупации, я очень прошу всех телезрителей, которые смотрят этот эфир, все-таки зайти и подписать эту петицию. Это моя просьба как гражданина. Потому что да, я тоже там, конечно же, эту петицию подписал. И здесь проблема несколько в другом согласно мониторингу который проводила э, национальная комиссия по телевидению и радиовещанию теме Крыма уделяется катастрофически мало эфира в общенациональных каналах я очень горжусь э, тем что э, на наше вот э, Суспильное да, это телевидение да имеет отдельную да редакцию. имеет отдельную редакцию крымскую это это очень здорово э, не, некоторые вот э, допустим Громадские ЮА тоже имеет крымскую э, э, редакцию есть целое издание специализированное Крымреали но э, я бы хотел обратиться к Легом с общенациональных э, каналов э, с большим покрытием, э, других каналов, коммерческих каналов, э, чтобы они тоже поднимали тему Крыма и не поверхностно, когда там что-то случается, когда об этом говорят все. Должна быть информационная политика выстроена у каждого канала, определенная по Крыму. И, наверное, должны быть люди, которые действительно знают специфику этого региона, что там происходит. И да, такая история, как история Владимира Балуха, она не может. Быть потеряно где-то это, это очень очень большой минус да тем кто а, допускает а, уход таких историй из а, медиа пространства я хотел бы еще обратить внимание на то что с момента а, оккупации крыма Россией... Крыму, одному крымчанину было присвоено звание Героя Украины. Это звание Решата Героя Украины Метов. было присвоено посмертно Решату Аметову. Безусловно, Решат Аметов достоин этого звания. Но это звание достойны и другие. Должны Смотрите, быть, вот, да. что касается Решата Аметова, насколько я помню, там было постановление Верховного народа, там было обращение народных депутатов к президенту. То есть, опять-таки, это не инициатива снизу. Понимаете? То есть не было никаких петиций, это та же история. То есть некие народные депутаты просто обратились. Президенту о том, что решат Аметову надо это происходить. Сейчас обращаемся, фактически это журналистская акция, то, о чем вы говорите. У меня в эфире это был... Как Павел... гражданского общества, да. Да, в которой участвуют журналисты да. активно, конечно. И причем крымские журналисты. Да. То есть это был вот такой момент. У меня в эфире был Павел Казарин, который сказал очень интересную вещь. То, о чем вы говорите, о том, что несмотребельность новостей по Крыму, эм, ну это можно понять для коммерческих телеканалов, это неинтересная тема. Но он говорил о том, что есть такое понятие, как, эм, во-первых, журналистская солидарность, во-вторых, все-таки социальная, ну, то есть позиция, социальная позиция и гражданская позиция самих журналистов и самих редакций. Я хочу вот, вот о чем вас расспросить. Смотрите, ведь тема Крыма которая действительно неинтересна э, отечественным э, средствам массовой информации, она ведь э, каким-то образом, она очень странно подается. Потому что если мы говорим, например, о переселенцах, э, ну понятно, да, что переселенцы это некая э, категория, которая нуждается в защите. И все-таки история переселенцев, то, как они устраиваются в громадах там, определенных, то, как они меняются жизнь, находят другую работу и так далее. Это ведь история, это путь. Для самой громады, для представителей громады. То есть это интересная история может быть, если ее правильно подать. История того же Балуха. Это прекрасная история, которая может быть очень интересна, хотя бы потому, что, во-первых, что приносит русский мир. А во-вторых, э -э -э ну, э -э -э это то, что, в чем должны быть заинтересованы СМИ. Мы говорим о солидарности. Я хотела бы понять, есть ли возможность каким-то образом, все-таки, на ваш взгляд, говорить о Крыме так, чтобы это стало интересно украинскому зрителю. Мы, мы делаем это. Мы делаем это как насколько у нас есть ресурсов. Возможно, у тех журналистов, которые приехали с Крымского полуострова сейчас на материковую часть Украины, не так много доступно, например, ресурсов. Да, есть несколько таких медиаплощадок, условно площадок условно крупных. И мы стараемся это делать. Я помню, как в 2015. В 2016 году мы готовили и проводили большой марафон, посвященный Дню сопротивления оккупации Крыма России. Тогда Кто это объединилось, объединилось, Люди там или, или, или люди здесь? это смотрят все. Так или иначе, это смотрят все, потому что вот этот опыт я очень ценю, который у нас был, когда и, и Перший, и Громадский, и Крым Реалии, и Черноморская телекомпания, которая выехала из Крыма, и сайты, редакции которых тоже выехали из Крыма, мы все вместе просто сжались в один кулак и начали расшатывать информационное пространство, потому что на тот момент, я помню ситуацию, тогда уже началась энергоблокада Крыма, Тогда ну, гражданская блокада Крыма уже шла довольно-таки долго, и мы обнаружили тот момент, когда вопрос Крыма фактически был отдан государствам. На аутсорс им занимались те, кто хотел этим вопросом Крыма заниматься. Но почему-то не хотел заниматься этим вопросом государства. Вы считаете, что мы... должна быть государственная информация? Я считаю, по что э, какую-то часть работы мы для этого сделали: для того чтобы была государственная политика по Крыму. Потому что тогда мы приглашали на этот большой марафон с большой аудиторией э, людей из администрации президента Украины. И нас тогда проигнорировали полностью. Это проблема. Кстати, да. чиновники игнорируют э, действительно Крым... Но сейчас э, понемногу удается э, топить этот лед, э, разбивать этот лед. У нас была дов довольно-таки серьезная проблема с постоянным представителем президента Украины в Автономной Республике Крым, которая вообще не выходила на контакт э, с прессой. Мы не знали, чем занимается это представительство. Более того, часто не знали даже те, кто мог бы обратиться к этому представительству э, за помощью. И в итоге э, э, произошли изменения. Теперь это представительство работает открыто. Мы видим те э, материалы, которые они добывают они даже выходят в какие-то инспекции да, к месторождениям захваченным и так далее. То есть это... мы видим теперь работу, и так по многим направлениям. А... Сергей, меня знаете, еще я хочу спросить вас. И очень многие западные страны имеют определенное квотирование на социально значимые темы. То есть государство поддерживает эти темы на телеканалах либо в виде каких-то льгот, преференций. То есть, ну, понятно, что есть реклама, например, здорового образа жизни и так далее. Это все, безусловно, коммерческие телеканалы ставят это все, потому что не получая обратного фидбэка, обратных какое-то денежное вознаграждение, возможно, мы если мы говорим о таком моменте, как оккупация, если мы говорим о том, что это вопрос государственного значения информирования украинских граждан здесь, украинских граждан там о ситуации в Крыму, возможно. Вот мне просто интересно, можем ли мы э, добиться в конце концов не просто вещания на Крым, мы добивались этого три года, а каких-то квот, каких, вот, каких ну какой-то разнарядки, я не знаю, для коммерческих телеканалов от государства при, уделять. Э, какой-то период времени в, своих, в своем эфире именно Крыму. Регулирование медиасферы довольно-таки чувствительный вопрос, но я бы вот сейчас хотел бы сказать просто а, очень простую вещь всем топ-менеджерам коммерческих телеканалов, которым мне интересна тема Крыма и а, неподконтрольных временно а, территорий, там где проводится антитеррористическая операция, но это по сути война. А, что если мы не будем противодействовать а, оккупации, если мы не будем а, противодействовать Пропаганде то есть очень большая вероятность, что э, враг он может этим просто воспользоваться. И тогда у этих медиа-менеджеров просто не будет возможности вести свой медиа-бизнес. Потому что э, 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 счастье, что оккупант не зашел. Дальше. Слушайте, это еще И одна из, счастье, один из числе. моментов. Они просто не знают судьбу русских пропагандистов, которые дождались русской весны. Да, в Крыму, да, да, потому что там сейчас на, на, на медиапространстве все довольно-таки э, плохо в Крыму. И сейчас там запрещена любая критика. Любая критика местных так называемых чиновников да, из этой оккупационной администрации. Любой человек, который сейчас пытается что-то там сейчас в Крыму говорить, даже если он стоит на каких-то пророссийских позициях, я идеологически он вот, человек из русского мира, да, но если он пытается критиковать там, Аксенова и э, его банду, то э, он объявляется украинским агентом. Может быть, об этом и стоит рассказывать как раз украинским чиновникам о том, что с ними будет. Спасибо большое. Поблагодарим нашего гостя, журналиста Сергея Макрушина. И я хочу акцентировать ваше внимание на том, что сказал Сергей. Это действительно вопрос государственной безопасности, это вопрос солидарности. Говорить о Крыме, помнить о Крыме. Но самое главное, помнить о крымских героях. Владимир Балух – это человек, который не боится. И действительно, безусловно, какие-то народные депутаты могли бы обратиться к президенту. Верховная Рада могла бы обратиться к президенту. Президент сам мог бы подписать, в конце концов, и присвоить звание героя Владимиру Балуху. Но для людей, которые находятся там, которые осознанно рискуют собой, для них важно понять, что то, что они делают, нужно их стране. Страна – это мы с вами. Подпишите петицию, поддержите Владимира Балуха. На этом я с вами прощаюсь. В студии для вас работала Лариса Волошина. Для того, чтобы быть в курсе событий, подписывайтесь на нашу страничку в Facebook. Всего хорошего.